Тут только что там в дурпосадке град Лев. Совсем рядом. Президент Украины. Да, да. Порошенко. Главнокомандующий. Mm -hmm. Верховный главнокомандующий. Обращаются к тебе бойцы горит, какое подразделение? <говорит> Не, ну да. при чем здесь подразделение? Это Я это думаю, украин... что. Обращаются к тебе Украинские солдаты Со солдат Вооруженных сил Украины. Именно вооруженных сил Украины. Мы не добровольческий батальон и не нацгвардия. Мы именно солдаты вооруженных сил Украины. Мы добровольцы вооруженных сил Украины. Ну да, мы, мы сами пошли. Нам бы очень хотелось бы один вопрос тебе задать. Да, очень хороший. Долго эта ебатьня будет длиться. Да. Не только с войной. Это доллар, блядь, по 40. Долго вы будете Зеленый, мозги людям ебать. Что нам тут, блядь, что людям кровь пить на, на гражданке. Одни я... уебки сменились, другие пришли, блядь, на, на их место. Ты вот скажи нам, пожалуйста, президент, вот я тебе напомню, может быть, ты меня помнишь, мне было 16 лет, и на турнире под дзюдой я тогда стал чемпионом. И ты мне вручил кимоно, в котором я очень много соревнований выиграл. До сегодняшнего дня это кимоно у меня осталось. Видишь, где мы сейчас находимся, вместо того, чтобы защищать спортивную доблесть нашей страны? Вместо того, чтобы э, расти своих детей, блядь, и быть дома, вместе с друзьями, с, с любимыми, блядь. А если э, президент не помнит, то я тебе напомню. Город Винница, во время выборов тогда мэра Ваховского, был такой чемпионат, по-моему, тогда наш, э, еще, ну будущий народный депутат Украины избирался. Вот тогда вот, вот товарищ президент приезжали к нам, вручали победителям подарки. И что? Чему мы дожились? Что мы спортсмены теперь курим? Ты, ты твоя семья хорошо живете вместе, блядь, с правительством. Может, приедете к нам в гости, сядете на простую машинку, так, чтобы никто э, вас не заметил. Хотите, мы вас проведем. Да. Э, и спокойно, не спеша, вот тут хотя бы сутки с нами побудьте, посмотрите, к чему, блядь, вся эта хуйня привела, блядь. Или может быть, на заправку заедете в городе Киеве, посмотрите, почем стал дизель. Сейчас на 100 гривен уже 3 литра дизеля залить можно. Да. Еще чуть-чуть и Детей будет невыгодно в школу возить. По итогу что? Наши дети должны быть уже не образованные. Потому что в стране, блядь, бардак, блядь, вы не можете навести порядок. Неужели это был ваш лозунг, когда вы выбирались? Зато дети образованные. И, и в шоколаде все. И вспомните свои слова, которые вы говорили на Майдане, перед тем, как выбирали да, да, вас да, президента. да. Хорошо вспомните. А если да. не помните, откройте YouTube и посмотрите. Тысячу гривен солдатам, блядь, пенсии. Тысячу гривен в день солдатам, которые воюют. Кто э. обещал 25 мая, если станет президентом, 26 мая в нашей стране наладится все. Да. Ну что да. в нашей стране только хуже и хуже. А, а то, а то будет длиться часы. Желтый а, палки да, да. Господин президент, какое нахуй, а то, блядь, послушайте, что здесь происходит, а то, блядь, тут война, блядь. Если вы этого, блядь, не видите то поднимите свою сраную жопу, блядь, возьмите с собой жену, блядь, детей, всех да. детей, блядь, и приедьте сюда, и посмотрите, что тут, блядь, происходит, а то, блядь. Как от... пацаны, блядь, гибнут, сука, за вас, блядь, за, за, за то, чтобы вы в шоколаде жили, нахуй. У нас уже, блядь, знаете, какое чувство, блядь, господин президент, блядь, что мы, блядь, без вот этого вот, без вот этого, вот этого, блядь, вот этого, блядь, и вот этого мы уже, блядь, свою семью, чувствую, скоро не сможем прокормить, блядь. Потому что нам придется, блядь, вернуться нахуй и добывать себе еду, блядь, по-настоящему, блядь. А не, блядь, потому что у нас зарплата сегодня, блядь, пиздец, мы вчера посчитали, блядь, 150 долларов, блядь, и ни в чем себе не отказывай, нахуй. А у некоторых людей дома, блядь, и по 30 долларов, блядь, у многих, не у некоторых, у многих, блядь, у пенсионеров, которые отпахали всю жизнь на свою родину, блядь. А теперь куска хлеба не могут купить, блядь, потому что экономят. Господин президент, это пиздец! Я чувствую, скоро этому пиздецу наступит конец. За, зато ты на звардию свою, блядь, укрепляешь, новенькие автоматы им даешь, блядь, джипы бронированные, блядь, танки-булаты стоят за 50 километров от передовой, блядь. Ты думаешь, за ними запрячешься, она, хуй сосать. Блядь, где хоть один кугуар, блядь, на передовой где надо раненых вывозить, блядь. Где, блядь, хоть одна нахуй машина, блядь. Нам люди, блядь, простые помогают, пригоняют машины, блядь, а мы еще и за свои бабки, блядь, доводим до ладу, блядь. Каждый день, блядь, нахуй колеса, блядь, бортируем, э -э -э, вулканизируем, потому что на этих осколках, блядь, тут невозможно ездить просто. Где, блядь, питание, елки, палки, блядь. Если бы не волонтеры, им памятник при жизни надо было ставить. Да пиздец нам уже тут был бы, блядь. А куда сейчас эти, блядь, волонтеры денутся? Посмотрите, блядь, на цены. Уже и волонтеры скоро, блядь, просто обескровлятся. Что, блядь, тогда, нахуй? А то, блядь, опять а то, блядь. Это пиздец, блядь, Нет, господин президент, а то... это просто пиздец, что происходит, блядь. А он нам дал автоматы 80-го года и птуры, которые, блядь, 5 штук выпустили по танку, ни один не сработал, нахуй. Ни один тур, блядь, не сработал. Блядь, блядь. у меня ПМ, Какого года? Блять Наверное, видно, блядь. 54 -го года, блядь. Наверное, видно. О, 54 -го года, блядь. А у меня 85-го пулемет. И блядь. эта хуйня еще стреляет, самое что интересное, блядь. Ага. Зато у нас в Арди форты, блядь. Ебаный в рот, нахуй. И утесы, блядь. Где у меня утес, нахуй? Дайте нам хоть один утес, чтобы, сука, стоял тут, блядь. Вообще у, хочу еще обратиться к пидоров, блядь, пацанат, Которые, их, блядь, воюют, погибают. Да. Ребята, думайте, нам надо скоро идти реально на Киев, а не сидеть здесь. Потому что там самый настоящий враг. Там одни пидоры сидят, которые нас загнали, блядь, и нихуя для этого не делают, блядь. А пацаны надо гибнут уже не тут, просто блядь, с ними нахуй. разговаривать а выводить нахуй, стрелять, блядь, вот там вот прям на Майдане, блядь. Чтоб те, которые погибли на Майдане, блядь, не переворачивались в гробу, нахуй. Думайте, господин президент, блядь, башкой Я Думал, кого не работает, сука. Думайте, только президент что он карманы свои на У нас люди, грозит, сука, дома блядь. нищие, нахуй. Блядь. Уроды, блядь. К чему ты страну привел? Это пиздец. Потому как потому бы оно уроды ни было, сидят блядь. На войне не могут домой попасть, сука. Потому что менять неким, блядь. Слава Украине! Героям слава! Героям слава! Давайте получше еще поговорим. О чем-то хорошем, а не об этих, блядь, уродах, нахуй.